И за то, что я тебе сейчас расскажу, меня возненавидят все, кто занимается тюнингом подвески. Почему? К нам приехал автомобиль Grand Cherokee 2014 года выпуска, он дизельный. Машина в офигенном состоянии. Владелец за ней следит, это видно по автомобилю, то есть ухаживает, ни пятнышко ржавчинки или царапинки на кузове нету. Да, желательно бы сделать, конечно, антикор, потому что время прошло с 2014 года, там есть кое-какие ржавые точки на днище. Обработал, и машина еще 100 лет проездит. Так вот, суть в чем. Владелец недавно отремонтировал подвеску. Занялся он этим, по его словам. Началось все с того, что появился стук в подвеске. Он приехал в сервис, ему поменяли косточки, стойки стабилизатора на передней подвеске, шаровые опоры. И он поставил амортизаторы. У него стоят колеса большего диаметра, литые диски, по-моему, с другим вылетом. По всей видимости, он тюнинганул подвеску. Сделал лифт-комплект, но не полный. Сделал, значит, подвеску, стук не ушел. Он приехал к нам. Разберитесь, посмотрите, что произошло. Пробег на автомобиле там 200 с копейками. В принципе, самое время померить рейки. Рейка была в нормальном состоянии относительно. Почему? Потому что пыльники были целые, и хомуты стояли нормальные. Единственное, был люфт в рейке, когда за колесо покачали, да, услышали стук. Стучало там внутри рейки. И наконечник стучал. Вот поэтому ему, естественно, посоветовали, да, стук в рейке, нужно разбираться, и наконечники нужно как минимум поменять. Сняли, когда тяги, потому что рейка снимается, снимаешь тяги, потом вынимаешь рейку. Пыльники были влажные. Это говорит о том, что рейка начинала подтекать, и в пыльниках было масло. То есть рейка начинала уже все, помирать. Первый признак. А рейка у него электрогидравлическая. То есть отдельный электрический насос стоит, мотор, который качает давление, и отдельно пробычная гидравлическая рейка. Соединяется все это дело шлангой. Разобрали рейку, поменяли пыльники, поменяли сальники, доработали упор и втулку. Это наше ноу-хау. Короче, теперь рейка проходит еще 200 тысяч, проблем не будет никаких. Все собрали, поставили. Когда стали собирать, увидели, что тяга левая гнутая. Почему заметили, когда стали собирать? Потому что мы снимали вместе с пыльником. Самое-то интересное, клиент не жаловался, что у него машина куда-то ведет. Да, он об этом вообще не говорил. Скорее всего, было что? После того, как он поставил этот лифт-комплект, люди в сервисе, по всей видимости, прокатились, где-нибудь подпрыгнули, руль криво стоял. Загнали проверить сход-развал. Он, естественно, кривой. А самое-то интересное, что когда у тебя машина стоит на колесах на земле, ровно, у тебя тяги стоят практически горизонтально. Спокойно вынимаются и ставятся, и ты не видишь, что она у тебя сильно гнутая. И, естественно, когда ты крутил тягу на сход-развале, ты это не увидел. И поэтому никогда так не делайте. А у вас, если вдруг какие-то проблемы с рулевым управлением, вы знаете, где нас найти. Москва, Добролюбова, дом 2Б, строение 6. Ждем вас.